Может, кто-то сталкивался, тормоза пищат, ну или скрипят, да, когда тормозишь. Значит, что мы делаем? Как устранить это? Вот видите, оно же блестит. Вот я открутил, блестит. А вот это я уже потер об наждачную бумагу. Видите? Все, резина черная, чистая, хорошая. А тут аж блестит. Это мы берем вот так. И вот так вот, чтобы не было. В общем, все. Потом, когда отшлифую, все опять на место устанавливаешь, и тормоза не скрипят.